Добрый день, шановні читачі-глядачі. В травні побачила світ перша офіційна збірка поезії Влада Кльона. Посмертна збірка. Він пішов з життя два роки тому, трохи не доживши до 30. За життя він мав декілька книжок, виданих в сам видавчий спосіб, безліч інтернет-публікацій і ще більше живого читання. Далі Влад Кльон, город Запорожжя. Я не люблю поезію, це пиль. Що ще безполізні може бути? Що ти крапаєш юніша по ночам? Хочеш остатися в будущем? там печаль. Можешь мне не рассказывать, не трудись, про вдохновение разовое, про жизнь, черную точный уголь, не как у всех. Хватит скулить, как сука, вязался, сей, доброе или злое, ну как попрет, хочется быть изгоем, валяй. Вперед, только потом не жалуйся, не кричи, что ты по чьей-то милости облучен. Звание поэта – самый нелепый чин. Нужно быть чертом, чтобы заслужить почет. Это был автор сцены автор контакту с глядачем, слухачем. Он мав ту магнитическую особенность, когда он выходит на сцену, когда люди, разъявившись рот, его слушали, он він... Насолоджувався ось цією миттю панування на аудиторією, аудиторію, і він був людиною все таки живого виступу. Він був активним учасником і організатором безліч поетичних турнірів, слемів, фестивалів та інших імпрез, які саме і збільшують зацікавленість людей літературою та поезією. Тепер, нарешті, шанувальники творчості влада кльона можуть насолоджуватися і друкованим словом поета. Укладачем сбирки, до которой вешло 150 вершев клена, ставь его друг-то однодумец. Книжка это является первым официальным изданием Влада. В нее вошло его лучших 150 текстов, как бы мы округлили, сделали ее небольшой. Так получилось, что основной массив текстов остался у меня, и как бы доступ к его электронной почте, как бы его набранные тексты в основном сосредоточились у меня дома. Единственное, что у меня не было рукописей, которые он называл у меня ящик стихов. Вот, вот этого ящика стихов мне не хватало. Я почистил как бы по всему интернету все, что можно было собрать. Ну и так как позволяло время, провел полностью хронологический порядок, для книжки э, собралось довольно много, но делать сразу академическое издание – это просто как бы книжку можно утопить. Ее не всякий подымет, там много будет текстов, э, как бы несколько тонких, специфических, не на каждого человека. В сборник вошли тексты с 2002 по 2010 год. То есть 2002 год – это когда он уже полностью созрел, как настоящий поэт, то есть это уже были совершенно индивидуальные тексты с индивидуальным неповторимым стилем. До 2002 года там было небольшое их количество, вот, в основном они были где-то в рукописях, часть этих Сфотографированных рукописей у меня есть. Их я восстанавливал. Но они просто в общем архиве на сайте litfest.ru, их просто можно там посмотреть. Безнадега там, где Бога остается на отрез. Где враги хопят под боком с калачом на перевес. Вывози меня, дорога, сквозь густой и страшный лес. Или к отчему порогу, или к зарему небес нерадивые потомки, разойдутся кто куда, без гитары и котомки, и особого труда, в сотый раз стою у кромки, за которой ни следа. И хочу, чтобы сердце взмокло, потому что с ним беда. Мысленно мы уже врозь и поровну, наши надежды доели, боровы. Я задыхаюсь в потемках города, ты беспробудно пьешь. А на его мы друзья, приятели, и ведь не то, что вы просто спятили, просто симпатия и апатия в купе большая ложь. Ты растворяешься в новой прихоти, ищешь в руинах сознания выхода, ждешь, чем закончится эта тихая песенка про друзей. Нас откопают спустя столетия из одиночества беспросветного, в день, когда будет светло и ветрено, и отнесу в музей. Ключевое слово, которое я могу о нем сказать, это человечность. Я его даже придумала, такое ему название, как человеколовец, вот то, что он постоянно людей мог поймать вот так вот человека, вот идет человек, он, он обязательно станет его другом, если Влад им заинтересуется. Поэтому ключевое слово человеколовец и человечность. И по поводу э, поэзии, ну, я точно сказать не могу. Это уже так, может быть, мои какие-то предрассудки, возможно, что он боролся вот, быть поэтом или быть человеком. То есть что важнее быть там суперским таким, вот приезжать на фестиваль, все лавры, там, все сливки, но или оставаться человеком и быть вот так вот среди всех. Но мне кажется, что все-таки ему удалось это совместить, он стал и, и поэтом, и самое главное, он остался человеком. И вот одно посвящение одной поэтессе, в котором он, он именно об этом и говорится разделят и располовинят, растащат сердце на кристаллы. На полусогнутых с повинной придешь молиться пьедесталу. Катастрофическая дура, мое клиническое чадо, мечтает подмять литературу, суммируя чертовой печали. Немногим меньше полувека, я не дорос до патриарха, но оставаться человеком всего прекраснее, неряха. Ты тоже к этому стремишься и, может быть, еще обрящешь. Пиши, пиши, грызайся мыши, слова дающиеся страшно. Душа, ты на последнем этаже и напрочь позабыв о мандраже, пари, не комплексуя, не гляже, как должно непрекаянной душе. Пусть лед хрустит, как бусинка дроже, и небо нароит крыло обжечь. Не можешь замолчать, так рот за шей. Не рикша понесет, а рикошет, не сумерки похитят, а слова. И демоны закурят в головах смолу, благоухание которой заставит спать без гонора и споров. Я выйду из тела в другие пределы, в другой ослепительный свет, а ты по возможности делай, что делал, в тревожной и липкой траве. Я выйду из мира, из пепла и ссора, из пыли твоей вековой, а ты продолжай стрекозой на заборе плясать и крутить головой. Я вылюблен, я выпотрошен, вы, кто вылюбил и выпотрошил, вышли из сердца, я вас больше не увижу. Мне незачем теперь страдать и выть, ходить, не поднимая головы, в которой по ночам роятся мысли безумные о смерти и о жизни. Похожие на уханье совы, я вылюблен, я выпотрошен вы, кто вылюбил и выпотрошил, вышли из сердца. А куда и сам Всевышний не скажет, не сносить мне головы. Під час презентації декілька екземплярів книги Влада Кльона було подаровано обласній бібліотеці імені Горького. Його мама 21 рік працювала в бібліотеці. І, мабуть, нічого в цьому, в цьому житті не відбувається просто так. У всього є причина, у всього є якесь роз'яснення всьому. І ми обіцяємо, що. Ми дуже раді, що книжки вашого сина, вашого друга, ваш, вашого друга, друзі, які сьогодні не менш талановиті, я знаю, чим Влад Кльон, сьогодні читали його вірші. Звучайно на презентации была присутня и мама-поэта. Я хочу от всего сердца поблагодарить всех людей, которые помнят моего сына, любят моего сына, которые вложивают огромный труд в эту работу, которую они проводят, в которую не только вложено очень много сил, но и материальная сторона была затронута. Вопрос это тоже в наше время очень актуален, можно сказать. И мне хочется от всего сердца поблагодарить не только присутствующих здесь в зале, а всех, кто его знал по всей Украине. И друзей из Винницы, и Крым, который его очень любил, и Дружковку. я не могу перечислить все города, в которых он был. Во Львове, Ну, ну, буквально в усі городах, в яких він був, і його знають всі люди. Огромное спасибо. Влад Кльон був одним з засновників сайту Літфест, одного з найбільших літературних інтернет-ресурсів на теренах СНД на сьогодні. За думкою товаришів, влада, саме він вдихнув життя в цей сайт. с сегодняшнего дня с выходом с презентации этой книжки полный архив сочинений можно будет найти на нашем сайте. То есть там уже будут отдельно файлы по годам, по циклам стихотворений. Объем там около тысячи текстов, я даже не могу сказать плюс-минус, сколько, но объем очень большой. Разом с избиркой Влада Клена было презентовано еще одно выдание. Вторую книжку которая живет уже как наследство Владовых идей. Это книжка «Литье», сборник лучших текстов сайта litfest.ru. Значит, как собирался контент этой книжки? Ежемесячно на сайте проходит голосование за лучший текст месяца. Потом идет голосование лучший текст года. Да? И вот те тексты, которые занимали первые места, признавались лучшими среди редколлегии сайта, те тексты сюда автоматически и попали. То есть читатель определил наполнение этого сборника. Книжка эта издана за счет выигранного гранта от фонда «Русский мир», в этот сборник вошло 67 авторов. 67 авторов, можно сказать, со всего мира. Сборник получился международным. Здесь есть Таллин, Литва, да? Здесь есть США, здесь Украина, Россия. 67 авторов, вот, есть очень известные имена, которых именно Влад приводил на наш сайт. Пам'ять про Влада Кльона, одного з провідних сучасних поетів нашого регіону, чия слава вийшла далеко за його межі, жива. Дніпропетровський літературний альманах «Літера Дніпер протягом року друкував матеріали, присвячені поету. А в Вінниці з'явилася меморіальна лавка та меморіальний клен на згадку про поета. Дружковский литературный фестиваль заснував премию на имя Влада Клюна. Але головне, в чем живая память про поэта, це его версии. Читаем Это утро-утро. Ты приходишь сестра без пира, топора, бесконечно мудра, В это время стрекоз. Все летит под откос, Остается за нозой вопрос. Или без тебя пас. Или детская пусть. Но из врачивых глаз и горошинкой грусть не покатится, чтобы никого не спугнуть. А проснувшийся мир начинает войну, и участники все как один, без ума, от привычки крушить и ломать. Кружишь голову или иголкой в стогу, находясь, говоришь «не хочу», «не могу», крошишь хлеб, а слетается лишь воронье, и ответы звучат как воронье. Расскажи мне, чего тебе не достает одиночество, как отчуждение вдвоем, или творчество, бред одиночки в толпе, и я точно поверю тебе. Круг за кругом, а выхода нет никуда, И в висках зазвучала волынка и руда, Нам осталась пиковая горечь стыда И крестовой вышивкой дар. Ты расплачешься и разнесешь на куски То, что станет со временем, призмой строки, Но едва ли хоть кто-то проснется другим, Как ребенок во время пурги.